Привет, друзья! С вами Олеся на канале Готовим дома. Вчера ко мне в гости забежала соседка и осталась с нами на ужин. Осталась в полном восторге. Говорит, что в жизни не пробовала такой вкуснятины из баклажанов. Попробуйте и вы. Сохраняйте рецепт и делитесь с друзьями. Беру парочку баклажанов, отрезаю хвостики и нарезаю ломтиками. Вот такой веер из баклажанов у меня получился. Беру любую миску или глубокую емкость, кладу баклажанчики рядами, посыпаю солью и оставляю на 15-20 минут. Кто-то говорит, что баклажаны нужно солить перед жаркой, для того, чтобы соль вытянула из них горечь и они не горчили. А другие говорят, что баклажаны солят, чтобы они не впитывали много масла при жарке. Честно говоря, горькие баклажаны мне ни разу не встречались. А вот с тем, что при таком способе баклажаны впитывают меньше масла при жарке, я согласна. А вы как считаете, нужно ли солить баклажаны? Напишите в комментариях. Отставляю баклажаны в сторону и займусь фаршем. У меня здесь свинина с говядиной. Кладу фарш в миску. Добавляю щедрую щепотку соли, свежемолотого перчика. Добавлю приличную щепотку прованских трав. Немного паприки. Вместо паприки можете добавить немного красного острого перца, если любите жгучие и пикантные блюда. И еще у меня есть вот такие хлопья сладкой паприки. Тоже добавлю их в фарш, получится очень вкусно. Все хорошо перемешиваю. Для того, чтобы фарш получился нежным и мягким, я настоятельно рекомендую добавить в фарш замоченный в молоке ломтик батона или горсть отварного риса. Фарш готов, вернемся к нашим баклажанам. Посмотрите, благодаря соли они уже пустили сок. Заливаю баклажаны чистой водой, чтобы промыть их от излишков соли. И раскладываю на полотенце, чтобы обсушить, хотя это не обязательно, но зато при жарке в масло не попадет вода и оно не будет стрелять. В сковороде разогреваю растительное масло и обжариваю баклажаны с двух сторон до красивого золотистого цвета, примерно по 2-3 минуты с каждой стороны. Все готово, снимаю с огня. И обжариваю следующую партию. Теперь беру глубокую форму. И вот так выкладываю баклажанчики, немного внахлёст. Приготовь, поделись, подпишись. Вот так у меня получилось. Теперь кладу слой фарша. Нарезаю сыр ломтиками. Можно взять моцареллу, я взяла сулугуни. Подойдет любой легко плавящийся сыр. Следующим слоем на фарш кладу ломтики сыра. Закрываю тонким слоем фарша. Нарезаю помидор кружочками. И выкладываю следующим слоем. Сюда же полпучка петрушечки. И можно добавить зубчик чеснока, если любите пикантное. Посолим и поперчим. И теперь всю эту красоту закрываю оставшимся фаршем и баклажанчиками.
Отправляю в разогретую духовку на 40 минут, температура духовки 180 градусов. В процессе запекания в форме образуется много вкусного сока. Если захотите, в самом конце можно вынуть запеканку из формы и немного подрумянить верх. Сочная, нежная и очень вкусная штучка получилась, я вам скажу. Попробуйте приготовить этот быстрый ужин вместо надоевших котлет. Вся семья останется довольна. Обязательно попробуйте и поделитесь рецептом с друзьями и любимыми подругами. А также подпишитесь на канал, если вы еще не подписаны, и нажмите на колокольчик рядом с кнопочкой «Подписаться». Тогда вы точно не пропустите мои новые вкусные видео. Новые видео выходят 2 раза в неделю. С вами была Олеся на канале «Готовим дома». Всех рада видеть, всех люблю, целую и скоро увидимся!